Господь, народ мой, ромайся на вочись. Да, я знаю, ты веришь словам моим, когда я говорю с тобой, говорит Господь, ромайся на вочись. Но как важно иметь тебе доверие мне, Богу живому, говорит Господь. Как нужно вериться тебе в руки мои и не страшиться, не смущаться, когда я изливаю свою силу, говорит Господь. Но иметь возможность и способность открыть сердце свое и плыть на этих волнах благодати, которые я посылаю тебе, говорит Господь. О, народ мой, когда ты будешь входить в эту купальню и окунаться полностью, и принимать поток моей благодати, тогда ты почувствуешь и исцеление, и освобождение, и укрепление, говорит Господь, ромайся на вочи. Не страшись и не сомневайся, говорит Господь. Если сердце твое чисто, неужто ты думаешь, что Господь тебя обманет, говорит Господь, ромайся на вочи. Я с тобой и рядом с тобой, говорит Господь, и я прихожу на это место, чтобы ты укреплялся, чтобы ты ободрялся, и вера твоя возрастала, ромайся на вочи. Но почему так мало твоего доверия, говорит Господь, ромайся на Дух Святой? Разве я мало тебе показал милости в жизни твоей? Разве мало я выходил навстречу тебе в нуждах твоих, говорит Господь? И то, что для тебя казалось неисполнимым, я делал это, говорит Господь, и восторгалось сердце твое, ромайся на вочи, и благодарность приходила, говорит Господь. Почему же сейчас этот восторг, он уходит от тебя, говорит Господь, ромайся на вочи? Почему ты не исполняешься силой моей, ромайся на вочи? Предайся в руки мои всецело, говорит Господь, и я наполню и преисполню до избытка душу твою, и дух твой, и плоть твою, говорит Господь, и ты возрадуешься и возблагодаришь меня достойно, как великого Бога. Аминь.